Всем привет! С вами Маша, и сегодня мы будем наблюдать за костром века деревни Кусики на руле Нижняя. И этот концерт начнется через несколько минут. Вон там очень огромная куча. Ее будут поджигать. Пу-пу-пу-пу, подожгли. Круто. Ведро воды тушить. О, как жарко! Ой, жарко! Заглянем в самое пекло. Да. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ведро воды, чтобы потушить.
Бедная ива. И то дерево. Дымяра офигенный, да? Советы от Маши. Берите с собой на всякий случай ведро воды, чтобы потушить костер. А тут трава продолжает гореть и гореть. Ой, как тут горячо. My way to say. Зайдем-ка в дымок. Плесну ковшик воды. Железяк, нет. Гори, мусор. Мне очень понравилось наблюдать на это шоу. Но я хочу посмотреть, как там будет ковшик воды, если туда ливнуть ковшик воды. Так посмотрим же на это. Да? Маша, посмотрим на это? Обязательно посмотрим. Ну ладно. Пошли смотреть. Вот ковшик воды. Сейчас я его туда ливну. Ёб твою мать, да хуя. Там теперь дымится в том. Кс-кс-кс. Внучок мой, чё? Тоже наблюдал за этим костром? Но если нет, то посмотришь на ютубе. И да, кстати, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал, писать хорошие добрые комментарии. И не забывать нажимать на, конечно же, колокольчик. Ну а с вами была Маша, телеведущая, Ирина, оператор, и мой и Машин внучок Дымок. Всем пока. Удачи. Ба-ба-ба-ба-бам. Пока.